1:30 ночи. Я сижу за компьютером, уставившись в экран. Сквозь мутное стекло окна пробивается свет фонаря, отбрасывая в стену причудливую тень. За окном мертвая тишина. Дачи, спящий лес. И я в тихом доме, где нет ни души. Наверное, это одна из причин, почему меня так тянуло сюда. Отключиться от суеты, от шума города, который душил. Вдруг в этой тишине раздается стук. Я напрягаюсь, прислушиваюсь. Один. Потом второй. Короткие и резкие, как выстрелы. Стук идет со стороны моей спальни. Я встаю, сердце колотится. Я знаю, что в комнате ничего нет. Ничего, что могло бы упасть или постучать. Я медленно иду к спальне. Стук повторяется, но теперь он звучит глухо. Словно кто-то стучит в дверь, но не снаружи, а изнутри. Я замираю у двери, не решаясь открыть. Рука дрожит. Я медленно опускаю ее, и тут слышу шорох, а потом скрежет. Звук, от которого кровь стынет в жилах. Он идет изнутри комнаты, и мне кажется, что я слышу, как что-то двигается. Я хватаю за дверную ручку, поворачиваю ее, но дверь не открывается. Она заперта. Я понимаю, что ничего не заперто. Я не запирал дверь. Но она не поддается. Я дергаю ее снова и снова, но она стоит как вкопанная. Скрежет прекращается. И наступает полная тишина. Я стою, вслушиваясь в темноту. Мне кажется, я слышу, как кто-то дышит. Но это невозможно. Никого нет. Я точно знаю, что никого нет, но я все равно чувствую чужое присутствие. Я не знаю, сколько я так простоял. Минуту? 10. Я не мог думать, не мог дышать. Я был обездвижен страхом. Вдруг я вижу, как что-то мелькает в дверном проеме. Белое, почти прозрачное. Я прижимаюсь к спине к стене, не в силах оторвать взгляд. И тут я понимаю, что это такое. Это нечто похожее на силуэт человека. Оно медленно движется, и я вижу, как оно проходит сквозь стену. Потом появляется опять и исчезает. Мне становится холодно. Я чувствую, как кто-то прикасается к моей руке. Я вздрагиваю, отшатываюсь. Оборачиваюсь. Ничего. Я отворачиваюсь от стены, и тут вижу его. Оно стоит прямо передо мной. Это нечто, что невозможно описать. Оно не имеет лица. Оно просто тень. Темный силуэт, который стоит в моей спальне. Я не могу закричать. Я не могу пошевелиться. Я просто смотрю на него, а оно на меня. Я чувствую его холод, его безликую пустоту, его безмолвную угрозу. И я понимаю, что оно пришло за мной не забрать, а просто посмотреть. И оно смотрит. Я не знаю, что со мной происходит, но я чувствую, что оно хочет, чтобы я оставил это место. Оно хочет, чтобы я ушел. Я не знаю, почему, но я знаю, что должен это сделать. Я должен уехать. Я делаю шаг назад, потом еще один. Тень не двигается. Она просто стоит. Я поворачиваюсь и выбегаю из дома, не оглядываясь. Я сажусь в машину, завожу ее и уезжаю. Я не знаю, куда я еду, но я знаю, что не могу вернуться. Иногда я все еще слышу этот стук. Я сижу дома в городе, и в тишине ночи слышу этот глухой, резкий стук. И я знаю, что оно следит за мной. Я не знаю, что оно хочет. Я не знаю, почему оно выбрало меня. Но я знаю, что не могу вернуться. Я никогда не смогу вернуться в тот дом, потому что знаю, что оно ждет меня там. Оно все еще стоит в моей спальне, в темноте. И оно ждет, когда я вернусь.